параллельный класс. Отправимся в поездку в Острогожск. Всем привет с Острогожска, я не знаю, меня слышно или нет, я уже отошла. Мы наконец-то приехали сюда, и здесь невероятно красиво. Сейчас все будут считать меня дурой, то, что этот город старый, но мне нравится. Одного известного художника Ивана Николаевича Крамского. И вот I'm looking at you through the glass, don't know how much time has passed. Oh God, it feels like forever. No one ever tells you that forever feels like home. Sitting all alone inside your head. How do you feel? That is the question. But I forget you don't expect an easy answer. When something like a soul becomes initialized, folded up like paper dolls and little notes you can't. Сейчас мы находимся возле дома самого Крымского. Насколько я поняла, это художник, да? Знаете, офигенный дом. Блин, это даже хата. Мне нравится крыша, она из камышей, да? Класс. Сейчас я проведу экскурсии по дому Крымского. Фотографирую. Видим, это целика здесь нет. Это тепехи. Эй, чуваки. Вот вы видели, да? Значит, так вот идет. Ой-ой-ой. Привет всем! Шоры идут. На башне Каланчук. Колесо обозрения. Мы продвигаемся уже к автобусу. Сзади нас, Данка, впереди. Что? Ты нас впереди. Лёха, молодчай. Короче, мы, наверное, сейчас обратно будем ехать. То есть, а сзади мы. мне понравилось.